вами Женя, и сегодня я вас научу, как правильно разжигать костер, жарить там колбасу и гренки. Пошлите. Так, мы разожгли костер, и я вам расскажу, как делать это правильно. Итак, мы для начала кладем бумагу, потом тоненькие веточки, а потом уже толстые по размеру. И поджигаем спичкой внизу, где бумага. И все раскладываем шалашиком. Ну, бревна там. И вот у нас все разварилось, теперь будем жарить. Только на углях. Мы приготовили, смотрите, что. Очень вкусно на костре черный хлеб. Где-то что у нас упало, черный хлеб. 2 тарелочки, шампура и 3 помидорчика и колбаска. Сейчас моя сестра Оля все оденет и будем жарить. Вот что у нас получилось. Вкуснятина.